Короче, отправляю видео, товарищи. Сейчас буду отсылать в YouTube. Это у нас Жигули 2104, то есть 0,45, двигатель дизельный. Кто представление имеет, вот он, распредвал снял. Вот, у него был стук. Не могли определить, почему. Ну, у меня была, так сказать, в общем, версия, что у него клапан касается на первом клапане, на первом цилиндре. Сейчас я вам покажу. Вот, я его снял, распредвал. Вот, могу показать кое-что интересное. Смотрите, это остаток штока клапана. Он там внутри остался. Так, пружину все снял, а верхняя часть клапана в данный момент, вот он у меня находится здесь. Смотрите, что произошло. Смотрите, вот я вам показываю. Это у нас верхняя часть клапана. Вот. Обратите внимание, сейчас резкость появится. Видите, трещина. Какой силой можно было его загнать еще ребром? Видите, да? Вот такая версия. И самое интересное, смотрите, сухарики стоят на месте. Вот. Кто какой этот может сказать версию, можете отправить. Ну, чисто так, для эксплуатации. Так что, ребята, может быть, у кого-то что-то было, можете подсказать. Вот. Вот такие пироги. Счастливо. Отправляйте свои сообщения. До свидания.